Всем привет, ребята, вы на канале Киви9 и наконец-то снимаю новое видео на свой канал. Хочу вам сказать, извините, пожалуйста, что не снимала давно для вас видео, потому что у меня не было денег, не было всякого настроения, и тем более Wi-Fi тоже некоторое время не было, поэтому монтировать и выкладывать видео тоже не могла. А сейчас я нахожусь на море, на отдыхе, и вы смотрите это видео, когда я уже дома, так что приятного вам просмотра. Сначала бы хотела вам сказать, как мы тут расположились. Мы живем с сестрой вдвоем в одном номере. Это наш вид, такое море. Кстати, мы сегодня пойдем на море, я там тоже буду снимать. Вот. Мы через 3 дня уезжаем домой, и вы скажете, почему вы так мало отдыхаете? А я вам скажу, мы не мало отдыхаем, потому что мы были уже тут 11 дней, но мне было скучно, и я не хотела снимать видео, да. Так, вот это наш балкончик. Вот так заходишь, тут у нас такой балкончик. Стульчики. Такой вот вид красивый. Кстати, если вы уже знаете, что я отдыхаю на море, скорее всего, вы подписаны на мой лайк. А если ты не подписан на мой лайк, ссылочка будет в описании. Я вас там жду. Вот так вот у нас мы выходим. Тут у нас моя кровать. Вот такая вот. 2 наши полочки. Это моя, это моей сестры. Это Даша валяется на своей кровати. Это наш большой круг. Это наш столик. Это наш телек. Дальше у нас идет такая тумбочка. И, кстати, в ней сейчас наше мыло. Мыло. Кстати, мы вчера ходили на мыловарение. И вот наше мыло. Это вот Дашино мыло, а это мое. Они очень вкусно пахнут. Вот. Мини-барчик такой. Еще к нам кто-то звонит. Сейчас возьмем трубку. Да, мы готовы. Кто готов? Угу. Так, это зеркало. И вот это наша прихожка. Тут у нас большой шкаф. Это, кстати, весь мой, потому что у Даши вещи лежат в ее тумбочке. Это мои вещи, это вот такой вот шкаф. Там наша обувь. Вот такие дела. Вот это наша дверь. А вот я такая в купальнике, и мы сейчас идем прыгать с пирса. Так что встретимся уже там. Вот мы пришли на море, сейчас я буду прыгать с волнореза, и уже встретимся, когда мы будем плавать. Ребята, мы идем на пирс, на волнорез, я не знаю, как его назвать. Капец, камни жжет. Ай, ё-моё, они такие горячие. Вот наш пирс. Или волнорез, кто как его называет. Как классно плавать, вода такая теплая. Все, выключай. Ребята, все, вы как бы видели, как я прыгнула. Вода теплая, прозрачная. И я уже иду. Мы уже встретимся с вами тогда, когда я уже буду в номере, буду вся чистая. Так что, да, всем пока. Ребята, я только что пришла с моря, вся оделась, переоделась, и сейчас, через минут 20-10, мы пойдем обедать, и уже вернемся к вам, точнее, я вернусь к вам, и мы будем решать, что же нам дальше делать. Я только что пришла с обеда, уже наелась, и скоро мы пойдем в творческую мастерскую. Я, скорее всего, там не буду снимать, но посмотрим, если я, конечно... Если я возьму телефон, и вот, да. Так что посмотрим, буду я там снимать или нет. А пока я пойду отдыхать, а вы смотрите дальше, что будет. Такой вот барашек. Вот тут расстегивается и делается большая подушка. Вот он какой большой. Встретимся уже ночью в море. Приветик, сейчас я иду на море с сестрой. Катя, скажи всем привет. Всем привет.
Сейчас мы идем уже на море и встретимся уже там. Мы уже на море. Сейчас будем подходить, наверное, вам не будет видно его, но я сейчас вам его попытаюсь показать. Вот оно вообще, черный экран. Вот это все черный экран, это все море. Угу. Такие дела. Сейчас подойдем к морю. Ты какой хороший. А пальму? Норм, все кормят, ухаживают. Какой маленький. Иди сюда, я тебя поглажу. Не надо гладить чужих котов. Смотри. Ух ты, Вот какой она. бывает. Это как у нас Ася. Только по шторму. Это уличный животный. Все, пойдем, все. Он такой миленький. Рыженький, классный. Он меня нюхает. Все ж догоняем. Он такой миленький. Мы не будем купаться в море, но мы будем завтра купаться утром в море, прям в 6 часов. И завтра мы уже уезжаем. Так что да. Вот такие дела. Сейчас я приду в номер, с вами буду прощаться, потому что надо идти спать ложиться. Мы уже все собрали. Не хочу домой, но надо. Как же тут красиво. Там, кстати, очень красивый корабль. Смотрите. Вот он. Так, где ребенок? Все, поднимаемся. Тыц, тыц. Все, наконец-то пришли. Ну что ж, ребята, я надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, то не забывай подписываться на мой канал, ставьте огромный палец вверх и поддерживать меня в всяких видео. Спасибо, что вы есть, спасибо, что подписаны на меня. А с вами была я, Ксюша. Всем пока.